Вон какая трава потрясающе вкусная у нас растет здесь, да? Все, мама переобулась. Тут все ноги серые насквозь, как чушка. Пойдем, шпана. Болтала по телефону, пока с ним гулять вышли, когда он носился тут, как конь. Но у меня был важный звонок. Пойдем, мой сладкий. Умничка моя. Сейчас уже спокойненький. Набегался уже. Травы наелся. Набегался. Да. Уже что-то так. И скачет ты медленно. Обычно так скачет быстро. Все, полетел, полетел. Талечка! Кукусь! Ой. Чудо-юдо, а? Бронепоезд мой. Дорогу не выходит. Пока не видит. Потерял, да? По запаху, видно, почуял. Носом поводил. Молодец. Не теряй маму. Вот так. Мама такая у вас. Быстренько прячется. Иди, иди вперед. Не надо за мной теперь плестись. Ну все. Да, да. Че носом ведешь? Листочек. Давай вперед, иди. Шпана моя. Жарко. Ничего. Погулять же надо, Талечка. Сейчас походим с тобой. Потом еще старшие у меня тюлени. Что там, трой писал? А, переметить. Понятно. Вопросов ноль. Давай. Господи. Движ мой. Ты прям движуха. Гуляет талисман. Нормальные собаки по дорожке, а Талечка вот. О, быстро вышел-то. Умничка моя. Стал более послушный. Молодец. И, кстати, на этой выставке в Туле очень мне понравилось, как он себя вел. То есть он был расслаблен. Чего я, собственно говоря, и добиваюсь от него на выставках. Чтобы он был расслаблен. Были рядом много разных собак, люди. Ну, люди-то ладно, фиг с ним. Собаки. Вот. И он лежал спокойно, абсолютно. Я его гладила, расслабленно. Не вот эта вот струна натянутая. То есть, возможно, он и перерастет все вот это вот свое. Свою дерзость, так сказать. Вот. Молодец. В этот раз и Вика это отметила, и я тоже. Вел себя прекрасно. Она говорит, ты работал прекрасно. Ну, до того момента, пока тебе-то не подвели прямо ему в попу. Тали, конечно, напрягся тогда. Было видно. Тали! Сюда! Что-то слышал. Молодец. Не ходи так далеко. Там основная дорога деревенская. Там могут быть и кошки, и собаки. Давай здесь идем. Мы с тобой по этой дорожке гуляем. Вот. Поэтому очень мне понравилось, как талисман себя вел. Работал прекрасно. Вел себя прекрасно. В общем, мама Таня довольна. Давай. Умничка. Ну, про титана вообще молчу. Титан, в принципе, комфортен. Всегда и везде. И без вопросов. Ёшкин, кошкин, ты умеешь спокойно ходить прям. Такое бывает. Хороша жопка.